Привет, масс-продюсер! Я Настя Мариновская, художница из Москвы. Рада приветствовать вас в своей мастерской на дому. Когда я разговариваю, рассказываю про себя, я начинаю отсыл делать какой-то о своем творчестве, потому что все равно это неразрывно. Все, в принципе, как мне кажется, искусство это все опыт. Наверное, самая главная школа для меня, самое важное, это архитектурная, потому что там меня научили видеть пространство, начинать. И классно, что архитектурная школа учит не бояться, делать все без страха какого-то. И научила композиции. То есть, да, ладно, сделали одну точку, дальше же надо еще что-то создавать, раскручивать всю эту историю. Родители, спасибо им большое, они меня поддержали, несмотря на то, что у нас в семье никого нет творческих людей. В основном это медицина, там такие какие-то естественные точные науки, которые мне немножечко отдались, поэтому когда я создаю композицию, у меня прям все доходит иногда до линейки, то есть я смотрю, думаю, так, здесь где-то 8 сантиметров, значит эта цифра 8 должна где-то еще присутствовать, то есть чтобы все так вместе гармонично было. Такой ключевым таким моментом стала для меня моя мастерская. Здесь я могу творить без какой-то подстройки, под какой-то цвет, без какого-то пространства, и так начала создавать свои работы. Это буквально полгода назад. Если говорить о том, в каком стиле я рисую, то, наверное, это какая-то абстрактная живопись, но я бы назвала бы это еще символизм, потому что в каждую линию заложен тоже какой-то смысл, который он тоже отдается. Зачем говорить о чем-то, что вау, как это восхитительно и классно, и понимать, что в принципе люди могут своими руками и жестами показывать и выражать любую эмоцию. Вот руки для меня это такой проводник и мой собственный язык. Каждой работой я отвечаю на какой-то свой вопрос поставленный, либо мне поставленный вопрос. Конкретно эта работа, она называется даже «Держи свою энергию в себе». То есть, получается, я руками замыкаю, своего рода, не круг, конечно, но какую-то фигуру, которая держит и хранит энергию в себе. Это не значит, что закрывайся и не делись ни с кем, а просто сначала сохрани ее для себя, подумай о себе, потом этой же силой, которая в тебе разовьется, она будет помогать другим. У меня есть такая мини-серия архивы, карантинные зарисовки. Здесь уже не только руки, здесь ноги. Я хотела изобразить быт и воспоминания мои. То есть, когда я была на карантине, я начала почему-то окунаться в детство, вспоминать какие-то свои ключевые моменты интересные. Не могу вспомнить автора, я прошу прощения, стихи не мои, но мне очень понравились эти строки, что «а может быть и ты всего лишь заблуждение». То есть мы даже иногда сами в себе сомневаемся. То есть, а кто мы на самом деле? Мне кажется, что линия такая динамичная, она изображает в лучшем виде движения. То есть это такая неподдельная история, когда ты ведешь рукой, и ты уже не сможешь исправить, сделать, переделать что-то, потому что это будет видно. Здесь изображено пересечение двух жизней. То есть одна какая-то, например, суетная, мне почему-то кажется, что это женщина. И какое-то спокойное, уверенное пересечение с мужчиной. То есть такой портрет у меня получился, и какие-то точки соприкосновения в их жизненном пути. Он есть, он сложился, и, скажем, это такой портрет их встречи, можно сказать. У меня был вопрос к себе в первую очередь. Я его решила, скажем так, своего рода арт-терапией. То есть я начала рисовать, у меня потекла краска, это тоже какое-то, знаете, как будто я пустила на самотек это искусство. Мне сначала потекло, потом я думаю, просто так же мы не оставим эту работу, надо что-то с ней делать. И я начала кистью водить просто в разные стороны, понимая, что я сейчас, получается, делаю навожу круги, хожу кругами, думаю, решаю какой-то вопрос. И где-то у меня все-таки эта мысль проскользнула, что решение все-таки где-то наверху, оно найдено. На территории арт-кластера, где у меня мастерская, летом проходил фестиваль уличного искусства. И это моя работа, я принимала участие в этом фестивале. У меня изображены руки.
Они символизируют движение динамичное, а рыба – это жизнь. Руки переводят жизнь в естественную среду, поэтому она обращена к окну. Спасибо, мой продюсер, что пришли ко мне в мастерскую. Было очень приятно с вами пообщаться, и до скорой встречи!